Я что до меня этого не было, и мы это сделали. И я счастлив, что мы это сделали, потому что сейчас уже праздник по всей Украине. Это не моя непрямая функция, это то, что я делал, скажем так, свободное от работы время. Да? Поэтому это мы сделали. Да? Где мог, подключался к адвокатам незаконной области? Спасите Оксану Колесникову, спасите Александра Зиченко. Да? Вопросы, где суды, обязали, обяз... а, извините. где суды обязали прокуроров а, открыть а, Мы пытались, как могли, помогать этому ну, опять же, это не прямая функция, но где могли пошли помощь конституционную, административную, писали документы, писали, допустим, пояснения и так далее. Подождите, а ну, Александра, позовите людей из адвокатов адвоката в Киевской области. Дайте закончим Позовите коллег из Киевской области адвоката. Мы провели ежедневное сообщения. Андрей Грубский, Илья Косин, да люди, кто защищается защита права адвоката в Киевской области. Мы с ними еженедельно работали для того, чтобы защищать адвокатов. То есть это моя прямая функция. То есть раз в неделю мы собирались, смотрели, какие процессы наиболее кричущие. И пытались заниматься этим. Поэтому я так устал, что и везде получать ответы не на свои вопросы. Я... Извините меня, пожалуйста. Вы сказали, что каждый имеет на своем мнение, позицию... Я вам Почему вопрос, вы не было неоднократно заявлено и что, что адвокаты, ну, которые 19 декабря вышли выразить свое ощущение, мнение по поводу творящегося в стране безобразия, -то. в, в том числе... Саш, на мы мы ожидаемся. Сейчас я вот здесь сделал и вот здесь сделал. Господин нет, Загай, а можно но, один но, вопрос но, тоже но, задам? Скажите, нет, но, законы но, диктаторские 16 числа вы поддерживали или это неправильная информация в СМИ? Нет, вот это только это не публично. Почему вы неправильно? Вы поддерживали? Я выразил позицию, да, что вы, как адвокат. То, то есть фактически да. вы поддержали в том числе и расстрел людей на Грушевского? Нет, да, Потому не Потому что не они не вышли не туда было. против ответа, этих законов. Не надо передергивать, Вопрос я вам задам. Вопрос. Инакомыслие преступления, Олег? Инакомыслие в том, что... 90% населения, 99, не поддерживают, а вы поддерживаете кровавого диктатора, я, который положил 100 человек на грудь Я не поддерживаю. Если у вас есть совесть, напишите заявление сегодня. Не Если не вы честный люди пусть вас переизберут на новый срок. Извините меня. И это когда я говорю, что я с чем-то не согласен. А журналистство это когда вы поддерживаете то, что поддерживает Госпожа, Подождите, Статя, давайте Статья ваша. Тобто ви голова голова комісії? Це не ваша особиста думка. Це ваша моя думка. Ви читаєте? Голова комісії. А Що там написано? Скажіть, втрати. Я саме про діктаторським законом. Про діктаторський закону адвокати 15 грудня, які вийшли на майдан заявили свою принципову позицію. Ви осудили в той час, коли ви вважаєте, що ви маєте право... адвокат Загарі, а голова. Казыка. А, Давайте на... Я а, послушаем. Я Что знаю, вы знаете, по вы есть я знаю Сергея давай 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 Илью давай и многие